طيبات are the good things. Халяль – это благо, которое предоставляется нашей душе и телу. А то, что не относится к халяль, может принести только плохое нашей душе и телу. Ученые, священнослужители изучали это явление халяль для того, чтобы обеспечить соответствие Корану, соответствие тем постулатам, которые указаны в Священном Коране. И это событие, открытие этой выставки как раз будет служить этой цели. И таким образом, халяль, мы должны понимать, что это относится не только к пищевым продуктам, это понятие покрывает различные сферы нашей жизни. Здесь также охватывается экономическая сфера, сфера производства продукции халяль. И очень важно создать стандарты по продукции халяль для того, чтобы обеспечить и облегчить международную торговлю. As you all know, standardization issue is an important. Как вы знаете, вопрос стандартизации чрезвычайно важен для каждой страны и ее развития. Знаете, что примерно половина стран, членов ООН, входят также в объединение стандартизации и метрологии в Союз исламских стран. Сейчас назрела необходимость гармонизации продукции халяль между исламскими странами. Поэтому Институт стандартизации и метрологии исламских стран опубликовал первый халяль-стандарт в 2011 году. Но если мы рассмотрим весь исламский мир, то увидим, что он представлен разнообразными странами, и в каждой из них свои халяль-стандарты, которые сильно отличаются друг от друга. Кроме того, мы знаем, что существует Европейский комитет по стандартизации, там был создан Европейский комитет, который специально занимается стандартами халяли в мире. Таким образом, мы видим ситуацию, что если исламские страны не займутся разработкой единого стандарта, то это сделают другие организации по стандартизации и метрологии. Очень много, и они уже занимаются этим вопросом. Необходимо, чтобы исламские страны сотрудничали в этом вопросе и выработали единую точку зрения. Экономика халяль приобретает все большее значение в данный исторический момент. И все, независимо от того, являемся ли мы мусульманами или же нет, переживаем сложные кризисы, экономические сложные времена. При этом сейчас исламский мир может предложить часть решения. Поэтому мы здесь собрались для того, чтобы предложить наши идеи и решения, чем мы можем помочь в организации экономики. Мы всегда участвовали в всемирном движении мусульманском. Мы не подразделялись на какие-то группы, мы считали, что все мусульманы во всем мире едины. И мы всегда прислали воззвания во все страны мира. А сейчас, во время интернета и других передовых технологий, во времена инноваций, мы получили новые инструменты, которые снова нам помогут всех объединить уже на новом уровне. В этом году впервые в рамках выставки, ну и можно сказать в рамках нашей страны, пройдет мусульманский фестиваль народов, исламских народов по кухне. Это будет, безусловно, очень интересным событием, и мы вас всех приглашаем в последний день. И традиционно наша выставка всегда принимает показ моды, который будет также в последний день завершения нашей выставки 10 июня.